Представь, ты в палатке, за окном дождь, а вода уже капает на спальник. Или удочка ломается на первой поклевке. Или рюкзак натирает спину так, что больше не хочется ходить в походы. Качественное снаряжение для рыбалки и туризма стоит дорого, это миф. Мы делаем все необходимое, палатки, которые реально защищают от влаги, удочки, которые выдерживают нагрузку, рюкзаки, которые удобны даже в многодневном походе, и цены такие, что каждый может себе позволить. Настоящий отдых на природе начинается с хорошего снаряжения. Загляни в наш каталог и почувствуй разницу.